У каждого красота и тихий голос, у каждого свой. Влетал в окно, шевелил листвой, вставало все на свои места. А утром туман, а ночью туман наползал опять, и голоса обретали вес. Они так много могли сказать тому одиночке, кто хочет знать, как утром звезды уходят с небес, и как в росе, промочив бока, они возвращаются в тот исток, где птица в полет не ушла пока, еще не раскрылся бутон цветка, и где единый птенец и росток. Мне столько знаний ветер принес про запах цветов, про пение птиц. Спросите об этом любой вопрос. Нет, я недаром в долине рос и слушал ночь, не смыкая ресниц.